У п'ятому етапі чемпіонату України з кантрі-кросу змагалися вісім так званих класів. Це 70 учасників з усіх куточків країни. Дуже складна траса, тому що ну така очень много тріальних учасників. И тяжело, надо было не столько скорости, сколько внимательно прохождение поворотов. И тут и песок, и колья, и в лесу участок с таким, как говорится, узким местом. И большие трамплины, и большие спуски. Поэтому ну мы постарались, и все получилось. Спасибо собрали самых мощных, самых именитых спортсменов в данных дис дисциплинах. Ну, я так думаю, что зрителям очень понравилось. Это зрелищно, красиво и, ну, любо, дорого глаза посмотреть. В принципе, все прошло довольно-таки в нормальном режиме. Были поломки, сходы техники. Вот недавно мы наблюдали, был переворот одного из УТВ, но его удачно перевернули, оно поехало дальше. Слава Богу, все обошлось и все в порядке.